Так что вы предлагаете? Так, людей шест... бомбить? Что вы предлагаете? Нет, Нет, Нет ну вы предлагаете <поставлен> что? Нет. людей бомбить? Мы пропонуем на это. Мы, я вам хочу пропонуем сказать, пропонуем нейтрализовать их в угол воя сброя. А Донбасс вот никто и вот... не бомбит. А, а, куда бомбы летят? Только российские а, а куда бомбы? Цепы? Куда бомбы летят? Слушайте, люди, мирные а люди, безумно страждают. Но кто первый взял до рук зброю? Еще раз я хочу сказать, на сегодняшний день, когда летят бомбы, Гибнут мирные люди. Мирные люди не должны гибнуть. Уделяем, и, Богу, насколько, могу, насколько мы бачимо насколько мы бачим, с ПЗРК сбивают украинские и раз, украинские вертолеты. Это очень плохо, этого не должно быть. Нужно только мир. Кто отдаст мир, это самый большой мудрец. И вот я хочу сказать, на сегодняшний день вот как раз Ивана Степановича не хватает, потому что это мудрейший человек. Это тот человек, который компромиссный человек, который мог найти а говорить с одним, с другим, с третьим, найти компромисс и от этого выиграть и Донбасс, и Украина. Вы, на сегодняшний день я хочу сказать, риторика, вот вы так задаете агрессивно вопросы, вы понимаете, я а хочу... Вы знаете, я, еще раз, вы знаете, что я хочу сказать, Донбасс, Донбасс в моем сердце навсегда, это моя родина. И если там что-то происходит плохое, у меня здесь душа разрывается. Вы понимаете, в чем вопрос, или не понимаете? Так вот, я хочу сказать, на сегодняшний день нам нужно убрать агрессию. А нужно садиться, садиться за стол переговоров и договариваться, все равно договариваться. С кем? чертом лысым нужно договариваться, но мир нужен. А людям нужен мир? мир. Я кто продолжил руки эту агрессию? Вы знаете, что людям, людей процесс не интересует. Людям нужен мир. Вы сейчас говорите, с кем не хотим говорить, с кем не хотим. Что делать? Вот вот те, что, что делать? не то, что, что Мы прийти, частину, прийти вбивает, не что хочем. Мы просто уважаем, что мы вбиваем, не мирному решению. Я лично, вот я лично, я вам хочу сказать, Другого, другой дороги, как стол переговоров, не вижу. Забудьте одну простую вещь. Если бы у меня ключ к успеху был в боковом кармане, мир был бы уже давным-давно. Нет у меня такого ключа к успеху. То без не вашего, вашего дозвола там даже в детсадку не можно было записывать знаете, никакие интервью, вы знаете, а вы сейчас скажете, что у вас нет вы... ключа. Еще раз, но это вы так считаете работы <говорот> вы, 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 вы понимаете вы, вы, вы. еще вопрос вы же вы же берете говорите вот Ахметов там как вы там называете там я не знаю ну, то до Донбасс это до Донецкой области это 4 миллиона 4 800 тысяч ну вы представляете есть разные взгляды есть разные точки зрения ну, что, по -большому, но что нам нужно нам нужен мир <говорот> <И> мы... <говорот> я... я хочу чтобы он был вчера <говорот> я хотел чтобы он был позавчера я хотел, я, я, ну как вы представляете? В ну, Может, мы еще немножко. раз, еще раз. Вы знаете что? Я не знаю, с кем нужно консультироваться. Мы, вы понимаете, если бы вы говорили со мной, я бы вам сказал, за что я? За, вот еще раз, за децентрализацию власти. Чтобы мы были в единой Украине. И я считаю, что это счастливый долба. Чтобы людей не назначали, а людей выбирали. Чтобы... Более, того, более, того, более того, я вам хочу сказать, что децентрализацию власти я сделал первый бизнес. Почему? Что это? Когда ты покупаешь активы, то власть у тебя. Но когда ты отдаешь полномочия менеджменту, то власть у менеджмента. А за собой собственник оставляет 3-4 стратегических вопроса. Все так просто, вот, я Дима, хочу... Это все запропоновано вы знаете, Киевом с Вы задаете вопросы, вы меня не дослушиваете. Что вы хотите от меня услышать? Я вам отвечаю, вы я вам отвечаю, я вам отвечаю, вы мне задаете один вопрос, другой третий. Я хочу сказать, вы немножко, вы, умеете, умеете пожалуйста уважение выслушать. Если вы задаете вопросы, так имейте пожалуйста уважение выслушать, или не задавайте вопросы. Это же не весь Донбасс в руки взял оружие. Но люди, которые в руки взяли оружие... Да это не люди взяли, их оружие соседняя держава. Люди, которые взяли в руки оружие, их нужно убедить, сложить. Войну Донбасса Донбассе тяни. Это основное. Ну да, потом спросите, вы должны испытать.